Друзья, привет, добрый день, делаем гульбанную зону. Сегодня хочу рассказать, почему нужно делать раскладку мангала на сухую, как это делать, что это нам дает. Но, в принципе, общая картина. Делаем общую вязаную группу с гульбанной зоной. То есть, вот видите, там начинаем делать металлокаркас, параллелим работы, металлокаркас под общий навес. То есть, все будет под общей крышей. И часть будет под стоянку автомобилей, и еще часть будет, собственно, мангальная зона широкая и зона отдыха. Да, гульбанная зона — это такое народное название, там, где можно гулять в то время, когда там в доме, допустим, спят, отдыхают дети. Да, это шумная зона отдыха, открытый огонь, шашлыки, машлыки и так далее. Один из моментов немаловажных — это до того, так как кладка шамотного кирпича — это уже по сути чистовая кладка, до того нужно сделать всю черновую работу. Черновой работой будет залить плиты, черновой работой сделать будет черновую кладку. Это тыльная сторона, поэтому она так выглядит непривлекательно. Более того, здесь мы используем весь бой кирпича, который остался после строительства дома. То есть, по сути, мы делаем то же самое, остатки арматуры, там песок какой-то остался. То есть все мы делаем, по сути, из остатков, только там докупили, получается, известь, цемент, все остальное, вот шамотный кирпич, все остальное из того, что было. У нас будет 5, раз, два, три, четыре, 5 рядов шамотного кирпича на ребро. Они будут формировать с собой мангальную зону. 6-й ряд, он забутовочный, тем не менее выполняется тоже шамотным кирпичом, потому что в любом случае это зона повышенной температуры. Почему 6-й ряд у нас скрыт? Вот здесь уже подовая часть, тоже выполняется раскладка до выполнения непосредственно работ. Сейчас объясню почему. И вот этот 6-й ряд нижний, да, давайте его первым назовем, он будет перекрыт. Почему? Потому что у нас часть уйдет на шамот, и еще у нас будет часть, которая здесь будет теплоизоляционный слой. Вот, чтобы не передавать жар, да, не передавать повышенной температуры на непосредственно бетон, потому что бетон с высокими температурами не дружит. Значит, для чего мы делаем раскладку на сухую? Во-первых, мы убеждаемся в том, что тот проем, который мы оставили, и здесь обращаю внимание, вот, допустим, столешница плиты, она выполняется выше, чем плита подовой части мангала. Почему? Потому что вот у нас здесь формируется пирог, да, и, соответственно, мы в результате выйдем в один уровень, но так как у нас здесь более толстая плита повышенной нагрузки, плюс у нас слой теплоизоляции, плюс шамотный кирпич, вот мы заблаговременно это учитываем и понижаем уровень плиты. Это раз. Второе. Раскладка, мангал, как и облицовочная кладка, как и все чистовые работы, это визуальная часть. Поэтому нам нужно убедиться, что у нас не будет там каких-то вставок, каких-то чекушек. Причем вот сейчас объясню. Вот здесь возникают четверти в каждом втором ряде. Объясню почему. И вот здесь вот, да, дублируются. То есть на одном ряду есть 4 четверти. Почему они возникают? Нам нужно убедиться, что кладка мангала будет визуально красиво. Вот если обратите внимание, смотрите, вот видите, 5 цельных кирпичей, да, вот раз, два, три, 4, 5, центральный, четко по центру, да, вот. Дальше у нас швы, есть центральный шов, аккуратный, да, будет, вот, и все симметрично, очень хорошо. Здесь у нас принято решение делать кладку на ребро. Здесь у нас, соответственно, вон уже дублирующая стенка, там будет перевязка, то есть для повышения устойчивости будет перевязка с забутовочной стенкой. То же самое здесь еще будет. Вот у нас тоже на ребро кирпич. И здесь будет еще кладка, вот тоже выпуск арматуры, соответственно, гибкой связи, извините, для того, чтобы перевязать. Да, вот здесь будет еще кладка кирпича в половину, но она уже будет как раз после кладки, ну, параллельно с кладкой мангала. Теперь, почему на ребро? Можно делать кладку стенок и на ребро, и плашмя. И то работает. Просто нужно как бы обращать внимание на устойчивость конструкции, на конструкционную как бы надежность. Почему возникают четверти? Потому что если бы мы клали на плашмя,
то тогда все бы там работало. Но так как мы делаем кладку на ребро, и ребро с собой не может, то есть если вот возьмем вот так, смотрите, и не сделаем четверть, то будет смещение, и у нас шов не будет совпадать, середина кирпича не будет совпадать вот с этим швом. Поэтому вот из-за этого, да, и формируется вот эта вот четверть, которую мы перекрываем. То есть если бы этот кирпич, да, вообще была кладка на ребро, то вот, соответственно, все это относится, и само собой этой четверти не возникает. Поэтому вот эти четверти есть, и это нормально, они симметричные, они аккуратные, и все здесь нормально. А также раскладка на сухую нам позволяет решить вот еще какой вопрос. Последний ряд желательно всегда закрывать без четвертей. Вот видите, мы разложились на сухую, и у нас последний ряд вышел с четвертями. Поэтому вот сейчас вот эту раскладку мы зафиксировали, но когда уже сейчас мы это все разбираем, фиксируем фото, видео, да, и, соответственно, мы разбираем, мы уже, когда будем заниматься уже кладкой непосредственно мангальной зоны, мы первый ряд будем делать вот такой раскладкой, да, то есть у нас вот здесь будет четверть. В результате мы как бы все это поменяем, и последний ряд у нас будет вот таким, он будет полностью из цельного кирпича, то есть последний ряд будет закрывать цельным кирпичом. То же самое по подовой части. У нас здесь возникает четверть, та же самая. И здесь вот у нас тоже возникает, там нужно будет делать подрезку небольшую. Но при этом у нас все будет симметрично, будет красивый узор. Здесь можно раскладывать как кому угодно. Вот здесь принято решение вот такой раскладки. Вот, а при этом, так вот немного. При этом обращаем внимание, здесь тоже будет все красиво, нет пересечения швов, да, шов не переходит в шов, то есть вот, допустим, вот здесь, вот видите, приходит на середину, и вот здесь тоже приходит на середину, здесь приходит на середину кирпича, вот шов на середине кирпича и так далее. Итак, если очень коротко, то раскладка на сухую, как и в ряде других работ при строительстве дома, позволяет нам как бы до начала выполнения работ увидеть все, как оно будет, да, потому что есть там чертежно, но это одно. Тем более, вот, допустим, мангальную зону мы делаем без чертежей, да, вот по там настроению, по согласованию с заказчиком. И это абсолютно нормально. Здесь для таких легких конструкций не требуется какая-то раскладка, порядовка и так далее. Поэтому, но в то же время это требует вот таких решений, когда нам нужно сделать раскладку на сухую. Да, мы делали, допустим, изначально раскладку на сухую первого ряда вообще. Да, первых двух рядов всегда делается на облицовочную работу, на вообще работу по каким-то мелким конструкциям. Всегда делается раскладка на два ряда. Вот, проверяется, как будет перевязка швов, принимаются какие-то конструктивные решения, и после этого уже непосредственно назначаются размеры и выполняется работа. То же самое, допустим, если есть даже, само собой, когда делается раскладка облицовки, допустим, без порядовки, да, есть, нет в проекте, допустим, у вас раскладки облицовки, строители обязаны сделать раскладку на сухую, проверить, назначить там на проемы, перенести и так далее. То же самое, вот даже если у вас есть порядовка, всегда рекомендую сделать раскладку, потому что нужно согласовать толщину шва, нужно там согласовать расположение дифференционных швов и так далее. Очень много моментов. И сегодня хотел обратить внимание на то, что раскладка на сухую — это очень важный такой организационный этап при очень многих работах. Вот, не только при кладке, а вообще при строительстве, когда вы, по сути, изначально ставите себе план действий, проверяете, как это будет, и только потом уже выполняете. Потому что лучше медленно запрягать и потом быстро ехать, чем наоборот, да, вот, допустим, сделать, не проверить, вот, и потом перебирать заново, то есть делать тройную работу, потому что была выполнена раз работа, нужно демонтировать и сделать заново. Так вот, чтобы этого не делать, просто правильно запланировать и один раз правильно сделать. Вот именно так относитесь к строительству, вообще ко всем своим делам, и все будет отлично. Как обычно, всем удачи, увидимся, берегите себя, пока.